Привет, вы на канале Леди Даш. Сегодня распаковываем вот такую красивую птичку. Сейчас мы распакуем ее и я покажу, как она выглядит. Существует вот такая вот коллекция. У нас птичка по имени Сэмми. У нее есть такая качелька, корм и емкость для водички. Сейчас я вам покажу, что она умеет. Все так она умеет. Привет! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!